Доброе утро. Всем хорошего дня и настроения, как у меня. Так, у нас погода, нет дождя, но у нас так холодно. Так, Анджело пришел. Я его попросила. Он уже по делам бегает с самого утра, с самого, не знаю, как только солнце встало. Там у двоюродного брата вот здесь, который живет, сломались ворота. Анджело чинил. Я его попросила принести мне салат. Вот какой у нас салат на огороде. Вчера так никто и не пошел, не сорвал. Я говорю, сорви мне 3 на обед, на вечер и на завтра на обед. С помидоркой, с яблоком. У меня спросили, чем я питаюсь, что я ем на моей диете. Ну, я так показывала некоторые блюда, некоторые обеды. Я потом подробно расскажу, пока я разберусь с салатом, потому что, чтобы он здесь, там могут быть насекомые, ну, муравьи, всякая ерунда, начнут ползать здесь по кухне, надо его обработать. Вот, обязательно расскажу, потому что Анджело пришел, мне ему надо помочь. Мой обед — это помидор, яблоко зеленое. Я шкурку снимаю, потому что это не домашний помидор, не домашнее яблоко с супермаркета, поэтому я шкуру снимаю. Перец, это еще анин. Здесь у меня треска, без соли, без ничего, без специй. Здесь всего 75 калорий в этой рыбе. И зеленый салат. Вот такое корыто я себе сделала. Его я все обязательно съем. Можно сейчас сезон фенхеля, сельдерей. Ну, у меня что было, что есть, то я и накрошила сюда. Я не заправляю маслом. Чуть-чуть сои и чуть-чуть соли. Соль у меня, я уже показывала, диетическая, которая не застаивает жидкость в воде, жидкость в организме, в воде. Не повышает давление. Именно для гипертоников эта соль, она не застаивается. Это очень хорошо. Чуть-чуть соли. Можно лимонный сок, если не нравится соя. Можно апельсиновый, если высокая кислотность в организме. И вот у меня будет вот этот салат. И 2 кусочка трески рыбы. И, ну, я обычно, да, делаю на пару. Но в этот раз мне просто лень идти за пароваркой. Поэтому я ее просто сварю. Салат и с треской. Вот такой у меня обед. И в течение дня можно есть любые овощи, особенно с отрицательной калорийностью. Это сельдерей, фенхель, вообще всю зелень. Единственное, я не ем виноград, бананы. Они содержат сахар, который откладывается. А вот это можно в любом количестве. И вечером, когда, если мне хочется есть, ем яблоки. Вот это вот треска, у меня здесь 4 кусочка. Это мне будет на день. Я сегодня не взвешиваю то, что я буду есть, потому что я знаю 100%, что это отрицательная калорийность. Я зелень не взвешиваю. Это если уже идет какое-то мясо. Анджело что-то чинит уже. Мясо я взвешиваю, рыбу. Вот я перед тем, как буду есть эту рыбу, я ее взвешу. А зелень можно есть в любом количестве. Ну, это да, очень жесткая диета. Это неправильная диета. Сразу говорю, я уже говорила, это неправильно. Это очень большая нагрузка на организм. Не получает организм все питательные вещества, что должен получать. Но я хочу похудеть быстро. Но это лучше, чем сидеть на сухой гречке. Хотя, если надо быстро скинуть пару килограмм, можно и на гречке посидеть.
Можно бульончики. Вот я или рыба, или куриная грудка, или у меня индюшка. Индюшку я люблю больше всего. Она лучше всего насыщает. И можно посмаковать. А, кстати, у меня еще вот базилик. Я себе сейчас прям пучок сорву. И сюда же еще базилика накромсаю. Это салатик Анджело, потому что он будет колбасу вчерашнюю доедать. Ой, прям уже хочется есть. Ну, вот. Сырые овощи, вареные. Лучше всего на пару. Делаю все, практически все себе на пару. И результат себя не заставит ждать. Ой, ладно, потом расскажу подробнее, потому что здесь Анджело мельтешит, шумит. Мне так не нравится. Я теряюсь в мыслях. Так, я приехала в стиралку, потому что поменяла одеяло осенние, летние на зимние. И сейчас я буду стирать. Я могу в своей постирать, но вот это вот, когда намокнет, оно такое тяжелое, и все равно машина хорошо не выстирает. У меня машина на 12 килограмм, а здесь на 16. И у меня их 2. Не хочу машину портить. Ну и заодно взяла еще постельное белье под шумочек. Пока буду ждать. Ну а там сушильные машины, но я сушить уже буду. У нас вон распогодилось, я буду дома сушить на веревке. Только постираю. Не знаю, сколько здесь времени. Здесь автоматически не надо ни порошок, ничего. Оно само. Выбираешь температуру, и ополаскиватель, и порошок, и все, что хотите. Сушить я не буду. Не знаю, сколько сейчас стоит. Я 150 лет сюда не ездила, но так как скопилось, и погода не позволяет, не хочу, чтобы это валялось и залеживалось. Я потом могу забыть. Вот, 16 килограмм, 8 евро. Подорожало, конечно, электроэнергия тоже подорожала. Но надо. Не хочу пихать в свою. Вот такая система. Потом скажу, сколько она еще будет стирать. И очень чистое, очень пахучее белье. Мне нравится. Все, загрузила я свое постельное по 5 евро. На 60 я поставила. 39 минут. Замечательно. И одеяло загрузила. Ну, было 35 минут. Выбрала я программу. И все, мы поедем пока по делам. Оно пусть тут себе крутится, вертится. Очень удобно. Но подорожало, конечно. Ну, ничего. Зато у меня машина и сейчас стирает. У меня со стиркой всегда. Как всегда. Анджело. Пока съездим по делам. У нас распогодилось. Я уже вот опять переоделась. Уже жарко мне. Ну, потому что убирала, полы мыла. Non c'entro. Vai. Потому что полы, пока вымоешь, я их раз 5 воду меняла. С котами, конечно, всегда морока. Съездили по делам, вернулись. Тут у нас процесс. Боже, она сейчас с ума сойдет. Здесь белье, кстати, практически сухое. Выходит, даже сушить не надо. Тут еще 14 минут. Тут уже тоже кто-то загрузился. Ой, хорошо, легко и просто. Так что я иногда, чтобы свою машину не насиловать, что-то большое, тяжелое, я вожу сюда. Очень удобно. Быстро. Даже, например, если что-то надо срочно постирать, и чтобы оно было сухое, полчаса, вот там. Раз, пришел, посушил, и проблема решена. Потому что сушка, у нас нету сушки. Вообще она очень много электроэнергии тянет. А здесь оно и стирает быстро. Здесь, профессиональные машины стоят, не то что
Домашняя так не постирает. Приехали к Танюше в магазин. Мне нужны контейнеры, которые мне надо там поубирать, разложить, систематизировать мое рукоделие. Потому что валяется, ну не валяется, но сложно по пакетам. Я хочу красиво разложить в контейнерах. Потому что я все равно не занимаюсь, когда сейчас времени нету. Я зимой. Ой, прикольно сделали. Зимой, когда вот уже время больше, темнеет рано, то я люблю заниматься. Я когда-нибудь покажу, расскажу. Ой, красиво как. Прям настроение, да, поднимается. Ой, в этом году они очень красиво сделали. Молодцы. Ладно, я наверх. Ой, мне... Вот это красиво, мне нравится. Ой, тут это на улицу. Очень красиво. Боже, это ж столько... О, здесь все поубирали на Хэллоуин. И сейчас на этой неделе Таня будет здесь заниматься 100% Рождеством. Очень красиво. Но здесь у них работает, кстати, дизайнер. Вот эта девочка, вот эта. Она дизайнер. Она все оформляет под все праздники, под все... Вот. Под все случаи в году. Очень чувствуется настроение. Мне нравится. Ой, аж рябит в глазах, да? Класс. Ладно, я быстро. Мне много ничего не надо. Я сегодня, потому что с Анджелу, посмотрите. С Анджелу здесь особо не погуляешь. Тем более ему завтра на работу в 4 утра вставать. И ему еще надо чуть-чуть отдохнуть. Посмотрите, какая красота. Красиво, да? Чао! Опять со мной здороваются. Потом говорят, твоя мама каждый день сюда приезжает. Но я уже нисколько не была, целых 2 недели, да? Класс. Ой, Хэллоуин убрали первый раз за 2 года. Ну, конечно, на Новый год они закупили. Это просто, наверное, сотни тысяч евро. Дорогое, все красивое, дорогое. Ладно. Так, я возьму тележку. Ну, может, ой, надо, не надо, не важно. Мне надо для пола, я хочу удобную швабру. У меня моя не то что сломалась. Вот я думаю, контейнера мне взять вот такие. Или взять пластиковые. Пластиковые, наверное, практичней. Надо спросить, где они вообще, в каком отделе находятся. Я быстро. То сейчас мне уже Анджела говорит, ты не снимай, давай побыструхе. Потому что уже время потеряли на этом, как он называется, на стирке. Вот, для пола. Мне нужна очень удобная, хорошая швабра. Сейчас я поищу, посмотрю, потом покажу. Мы приехали. Я взяла 2 вот такие швабры. Сейчас я их распакую, покажу. Это самые классные, самые шикарные, потому что меня сегодня прям выбесило. По 5 раз я мою, поэтому я сначала вот этой буду проходиться, а потом уже вот этой. Взяла контейнер вот такой средний. Анджело мне Рафаэлки купил. Я люблю, это мои любимые сладости. Грация, море. Взяла скатерть новую. Вот эта ткань мне очень нравится. Скатерти. На нее, если что-то капнет, если что-то разольется, цветное, не цветное, во-первых, эта капелька, она скатывается, ее промокнешь, и оно не впитывается. А если уже впитается, то она отстирывается даже без никаких ни отбеливателей, ничего не надо. Вот эта ткань очень умная. 150 на 200. Мне на кухню, ну, уже... У меня есть скатерти. Ну, вот одна новая, чтобы про запас пусть будет. Вот. Здесь ничего интересного. Здесь все для котов. Катисфэкшены, шибы. Вот такие я взяла попробовать новые. Ничего такого. Здесь котиком. И
И взяла 2 коробки. Сейчас мне Анджелу попрошу их собрать. Вот она вот такая будет. Большая, достаточно они крепкие. И с ручкой. 2,57 на 37. Нормально. Мне хватит 2. И вот тот контейнер пластиковый как раз. Мне для моих причиндалов то, что надо. Они недорогие, кстати. Вот. Сейчас я соберу, покажу, какая она будет. Я взяла 2 с малышами. Искала с котиками, не было. С котиками только детки. Для моих вот там в углу у меня все в пакетах. Я хочу их красиво все разложить по коробкам, по контейнерочкам, чтобы все было, я знала, где что, красиво сложено. Ой, оказывается, боже, тут это пазл, это только Анджело разберется. Соло тупой копируй questo puzzle. Как он собирается? Соло тупой копируй come funziona. Он сказал, завтра соберет. Говорит, это легко и просто. Вот этими скобками, креплениями. Завтра соберет. И я покажу. Ну, вот такая вот будет коробка. Там они на витрине были собраны. Так что я сейчас, значит, не будем ничего собирать. Я сегодня здесь готовить не буду, потому что мы будем делать гриль. Поэтому я даже вот так все и оставлю. У меня плита все тут. Ну, у меня все помыто. И я хочу еще распаковать. Это я... пакет, а контейнер я здесь оставлю. Вот так. Мне это сегодня не надо. А швабры надо, потому что мне осталось домыть только мою комнату. Сейчас я распакую, покажу. Короче, вот такие. Вот это вот обычная, она поднимается. Вот сюда. Чик. И вот тут вот. Я одной рукой не могу. Короче, закручивается. Сейчас. О, проще. Вот так вот. Здесь силиконовая, чтобы не скользила рука. Все. Отжали. Опустили. И вот такая вот микрофибра. И зафиксировалась. А вторая, тоже вот такая микрофибра, она телескопическая. Очень удобно хранить, пользоваться. Ручка длинная, хорошо для роста. И вот здесь она вот. Я, правда, еще не... вот, все просто. Вот так вот складывается. И вот эта вот штучка снимается. И можно, кстати, у меня есть запаски вот сюда цеплять, чтобы использовать просто как швабру. Вот так вот прицепить тряпочку, чтобы она не съезжала и стояла ровно. Вот на этой, вот за эти штучки ее цеплять. Вот такая вот микрофибра тоже. Очень удобно, что еще есть приспособление. Народа, конечно, тьма тьмущая сегодня. Не протолкнуться. Но я взяла только то, что мне... Только то, зачем я ехала. Вот, все. Это уже... Вот это я буду уже как завершающий этап. Все. Вот такие покупки на сегодня. Пошла домой. Анджело сейчас каминчик будет растапливать, потому что уже вечером прохладно. Белье вот там стоит, что мы постирали. Пахнет. Обалденно пахучее. Не знаю, они, наверное, этот ополаскиватель берут такой концентрат, который в магазинах не продается. Вот. Но я его сегодня развешивать не буду, потому что уже холодно и влажность. А развешу уже завтра с самого утра, когда будет светло. Солнце завтра обещают, но не испортится, не затухнет. Потому что здесь в гараже холодно. Все, пошла. Сейчас каминчик. Анджело разжигает камин. У нас уже вечер. Так,
влажно, не холодно, но так, влажность. На улице льет, ветер, холодно, а у нас процесс. Это первый разжог камина в этом сезоне. Вот там пятно. Это такой ливень, что в трубу подтекает, хотя там крышка стоит и такой ветер сильный. Уже включил 18,4. Это значит в доме 18 градусов. Прохладно. Forse questo devo togliere di plastica. Ma questo da quando... Ah, mo sta attento all'olio. Sì. Poi ci sta il coltello. Lo so, lo so. Pterodactyl. Quella di... Sì. di ceppo. Quindi questo deve rimanere qua. Da. È bagnato, no, No, no. non fa niente, è solo per... Чистюля мой, чистюля. Воду размазал, грязюку, вымазал веничек. Incrostazioni ce ne stanno tante, ci sta da grattare qua. Va bene, va bene. Ventilazione. Al minimo. Apri, fai vedere la legna che hai caricato. Ho visto che stai filmando. Riparti. Вот. Сколько дров уже загрузил полностью. Там еще под пол идет. Сейчас пеллет разожжет чуть-чуть. И уже пойдет процесс с дровами. Вот этого практически пеллета, что мы купили, нужно немного для разжога. И все, потом идет на дерево. Вот тут. Вот, например, если нету дров, на улице холодно, дождь, снег, неважно, можно топить и просто пеллетом. У нас здесь автоматически и есть выключено, и есть загрузка. Просто загрузка... Оно гремит, это так кажется, потому что еще холодная этот вентиль, который подгружает. И можно топить, он каждые 3 минуты загружает и топит. Уже пошла циркулировать вода в этих трубах, которая греет все батареи и греет воду, которым принимаешь душ, моешь посуду. Ладно, нам не нужно это сегодня, я просто показала. Свет выключить. Оп. И все. И сейчас разгорится чуть-чуть. Положим дрова. Мне уже жарко в лицо. Мне вообще не холодно было, я ж вот. Сейчас начнем раздеваться. Сейчас будет лицо красное. Все как всегда. Спени, спени. И начнется романтическая обстановка. Мяско разморозилось. И будем делать гриль. А, io già sento caldo. Один раз. Аспетта. Один раз. А, вон каплями сегодня накапало. Оно так нагревается. Это стекло противотемпературное. Я села погреть спину, прислонилась, и у меня расплавилась кофта. Насколько это нагревается. Оно еще действует лучше, чем батарея. И все. Вот уже начинает подниматься температура. Это температура воды в батарее. Видите, уже поднимается. Оно нагревается до 80-90 градусов. Такой кипяток в трубах. Поэтому, когда душ делаешь, надо очень быть внимательно, не обжечься. На улице холодно. И дождь. Chiudi, закрываем. Первый раз разжигаем. Это 5 ноября. Детям романтика. Семья наша. Анджело говорит, скучал. Да, perché a te no. Certo. Dai, tu ti stai fisso là. Так что можно, come sempre.
Так что даже если холодно и ты идешь спать, можно автоматически поставить, и он автоматически будет подгружать этот пеллет, если не хочешь или нет дров. Вот это вот этот ящик, куда засыпается пеллет, и он автоматически на таймере его вот сюда загружает. Такое приспособление, это делал Анджело сам. Просто купил все, а устанавливал сам. А я чуть-чуть, можно сказать, помогала. И здесь можно сжигать все. И орехи, и кукуруза. И мы, наверное, в следующем году засадим все земли внизу кукурузой. И будем топить. Бесплатно. Ну, миндаль, да. О, как быстро греется вода. Ага. Все, сейчас дрова подложит, и все. Будет тепло и хорошо. Не кричи, только что поел. О, уже Анджело дрова подложил. Вот такая атмосфера, вот так классно просто. Spegni la luce. Везде свет горит. Вот так лучше. Я там с кисом валялась, он на меня начал ругаться. Говорит, чего ты меня бросаешь? Мы там так это скучковались и это видео монтировали. Сейчас это прогорит, и будет Анджело делать мяско. Уже разморозилось. Так. Аж не верится, да? Вчера было 25, а сегодня камин разжигаешь. Но вот такая погода переменчивая, рядом с где горы, рядом с горами, непредсказуемая. Если там выпадает снег, все, меняется погода резко. И на нашей улице пришла осень. Ну, хорошо, тепло, как Анджело говорит всегда. У кого есть деревья для дров, пилить, говорит, это согревает 2 раза, когда пилишь, а потом, когда сжигаешь. Это правда. Не смотри на меня, что ты меня подозреваешь? А! Non devi chiudere. Все, мы уже дом разогретый, сейчас покажу. 75 градусов вода. Уже Анджело засыпал угли. Вентилятор на максимум. И сейчас угли разогреются. Принес уже мусор. Уже принес мусор. Решетка. Сейчас я ее помою. Простерилизовать на открытом огне. И все. Идет процесс. Вот те, вот эти. Это печеночные. Вот это мясные. Конечно, это не все мы сожрем за вечер. Это все не съедим. Это еще будет завтра на обед. Можно разогреть тоже на огне, на каминчике. Потому что тоже завтра много дел, чтобы не терять время. Здесь подцепил свет. Это колбаса, которую мы делали вместе. Это домашняя. Так что всем приятного аппетита желаем. Я все-таки или сама пойду, или Анджелу пошлю за салатом. Здесь обязательно нужен салат. Я себе включила фильм, какой-то триллер. Что-то я смысл не улавливаю. Наш ужин готов. Сейчас еще салатик. Вот такой. Приятного всем аппетита. И хорошего вечера, конечно же.